Встречаясь с Хуашен, говорим о здоровье. Приветствуем вас на лекции китайской медицины Хуашен о поддержании здоровья. Сегодня мы поговорим о кашле. В последующие годы по мере непрерывного падения качество воздуха резко повышается заболеваемость бронхитом, фарингитом, астмой и другими заболеваниями легких и дыхательных путей. Эти заболевания могут приводить к кашлю в разной степени тяжести. Итак, какие же познания имеет о кашле традиционная китайская медицина и как предотвращать и лечить его? В этот раз на лекцию мы пригласили эксперта китайской медицины Хуашен Хоу Джуя и попросили рассказать нам о профилактике и лечении кашля. Здравствуйте, господин Хоу. Добрый день, госпожа Люпинь. Здравствуйте, эксклюзивные дистрибьюторы и дистрибьюторы компании Хуашен. Можете ли вы поделиться своими мнением о таком симптоме заболевания, как кашель? Конечно, если говорить о кашле, то сначала следует узнать, что это часто встречающийся симптом на самом деле является защитным дыхательным рефлексом. Во время кашля из дыхательных путей удаляются иногородние тела или секреторные выделения. Кашель обычно возникает при рините, фарингите, ларингите, трахеите, бронхите, воспалении легких и других заболеваниях. Кашель является очень распространенным симптомом. При возникновении кашля многие считают, что они простудились или у них воспалилось горло. Тотчас принимают противовоспалительные средства, лекарства от кашля. Что вы думаете об этом? Поскольку кашель является защитным дыхательным рефлексом организма, то в обычной ситуации при несильном, редком кашле не следует принимать препараты от кашля. Нужно подождать, когда она естественно смягчится. Все знают, что в большинстве случаев лекарства от кашля лишь подавляют или ослабляют кашлевый рефлекс и не могут устранять источник, который вызывает кашель. Таким образом, для лечения кашля главным является устранение причин, которые приводят к кашлю, основные болезни. Частый сильный кашель не только утяжеляет состояние больных, даже стимулирует развитие заболевания и вызывает другие осложнения. Нужно немедленно пойти к врачу, чтобы найти причины. Какие же собственные взгляды на лечение кашля имеет традиционная китайская медицина? Традиционная китайская медицина считает, что кашель имеет важную связь с функциями легких. Легкие – это место, где происходит обмен воздуха в организме. Легкие всасывают чистый воздух из окружающей среды и удаляют отработанный воздух из организма. Традиционная китайская медицина считает, что легкие – нежный и хрупкий орган. Он предпочитает влажность и не терпит к сухости. Это показывает, что легкие не только легко ранимы, но и боятся сухости. Поэтому для того, чтобы защитить легкие, нужно питать их и увлажнять сухость. Кашель, выражение патологического процесса, является внешним появлением устранения зла. Нельзя только останавливать кашель, нужно принимать меры согласно причинам болезни. Традиционная китайская медицина делит кашель на кашель от воздействия внешней среды и кашель от внутреннего повреждения. Кашель от воздействия внешней среды подразумевает, что ветер, холод и вредоносный ци входят в легкие, что вызывает патологенные изменения легких. В связи с этим появление повышения температуры, непереносимость холода, кашель, заложенность носа и так далее. А кашель от внутреннего повреждения возникает в результате неправильного питания, душевного волнения и других причин. Внутренние повреждения нарушают функции внутренних органов. В таком случае внутри организма возникают патогенные элементы. Вследствие этого появляется кашель. До начала лечения обязательно нужно понять, кашель как таковой. Кашель тесно связан с легкими. Традиционная китайская медицина считает, что легкие предпочитают влагу, поэтому при сухом климате будут возникать сухой кашель.
Сухость кожи, сухость в носоглотке и другие симптомы. Главным действием древнего традиционного лекарства китайской медицины, которое лечит болезни легких, является смягчение легких. Из ваших слов мы знаем, что кашель не только является симптомом болезни, а также показывает здоровье наших легких. Поэтому я хочу спросить господина Хоу, есть ли какая-нибудь продукция Хуашен, которая оказывает профилактическое и лечебное действие при кашле? Есть. Это один из чаев из серии чайных напитков 5 первоэлементов. Чайный напиток для смягчения легких. В основном восполняет энергию инь, увлажняет сухость, очищает верхние дыхательные пути, опускает аномальные поднявшиеся ци и устраняет мокроту, дополнительно лечит кашель. Как данная продукция добивается дополнительного лечебного результата по лечению кашля? Причина, почему чайный напиток для смягчения легких может снимать симптомы кашля, заключается в его составе. Сначала я хочу рассказать вам о 5 китайских лекарственных средствах с 5 вкусами, из которых чайный напиток для смягчения легких, мята, наричник, олдгема, высушенные корни, широка колокольчика крупноцветкового, афиопагон японский и высушенный лакричник. В настоящее время в результате исследований обнаружено, что мята может возбуждать центральную нервную систему, стимулировать выделение нового секрета в трахее, тем самым густая слизь легче выделяется из организма. Таким образом, она изгоняет мокроту и останавливает кашель. Кроме того, мята еще может тормозить развитие многих патогенных бактерий. Второй из них, наричник, алгдема, обладает действиями очищения от жара, охлаждения крови, дезинтоксикации, может эффективно лечить кашель от жара в легких. Третий из них – высушенные корни ширококолокольчика крупноцветкового. Это лекарственное средство в основном используется для лечения кашля с чрезмерной мокротой, воспаления глотки, способствует эндокринной активности слизистой оболочки бронхов, что разжижает мокроту и легкие выводят ее из организма. Высушенные корни ширококолокольчика крупноцветкового, как аспирин, еще обладает противокашлевым действием. Четвертый из них, афиопагон японский, является важным лекарством для лечения сухости легких, сухого кашля и воспаления глотки, может повышать иммунитет, укреплять фагоцитарную способность клеток и обладает антибактериальным действием. Пятый из них, высушенный лакричник, обладает функциями нормализации середины, ремиссии острых заболеваний, увлажнения легких и обезвреживания яда. Также способен координировать все лекарственные вещества. Кроме того, еще может останавливать кашель, изгонять мокроту, успокаивать одышку, обладает антибактериальным, противовирусным, противовоспалительным и анафилактическим действием, защищает воспаление глотки и оболочку трахеи. Эти лекарственные материалы китайской медицины вместе воздействуют на легкие, обладая эффектом 1+1 больше 2. Прекрасно помогает лечить кашель и связанные с ним заболевания. Благодарю господина Хоу за прекрасное объяснение. А как в повседневной жизни мы можем эффективно предотвратить болезнь? Мы изучаем традиционную китайскую медицину, а она регулирует функционирование организма человека в целом. А не лечит голову, если болит голова, и не лечит ноги, если болят ноги. Обычно многие факторов комплексно влияют на организм и вызывают заболевания. Традиционная китайская медицина считает, что нарушение 5 органов цзян и 6 органов фу может приводить к кашлю. Поэтому, кроме легких, кашель еще связывается с другими внутренними органами. Очевидно, что для профилактики и лечения кашля нужно в целом найти первичные болезни, которые вызывают кашель. Китайская медицина считает, что селезенка и почки тесно связываются с легкими. При нарушении функций селезенки повышается флегма-влага, что влияет на легкие. Тогда функция легких нарушается и возникает кашель. Болезнь в легких, а первопричина болезни в селезенке. Поэтому в древности говорили, селезенка является источником образования мокроты, легкие являются сосудом хранения мокроты. Хотя легкие управляют дыхательным движением организма, но требуется содействие ци почек.
Лишь при обильном ЦИ почек полученный ЦИ может через очищение и опускание легких вноситься почками. Легкие и почки взаимодействуют и вместе выполняют физиологическую деятельность дыхания. Именно это определило наше намерение разработать серию чайных напитков 5 первоэлементов. Главное для профилактики кашля – повышение иммунитета организма. Люди, которые в обычное время часто кашляют, должны усиливать тренировку, укреплять организм, предотвращать инфекцию дыхательных путей. Особенно благодарю господина Хоу за прекрасное объяснение. Какие же предложения для предупреждения кашля имеются у вас? Еще нужно обращать внимание на регулирование своего настроения. В повседневной жизни можно надевать чудо-бриллиант и чудо-ожерелье Хуашен. Шарф снуд регулярно употреблять воду из нанометрического стакана. Биоволны могут активизировать иммунные клетки в глотке, освобождать токсины, очищать и улучшать общее состояние горла. Обладают дополнительным лечебным действием для кашля, вызываемого фарингитом. Для людей, у которых постоянная бессонница, еще можно добавлять жевательные таблетки из Хуашен. Пожилым людям и людям с ослабленным здоровьем также могут принимать быстрорастворимый напиток из линджи и кардицепса. Так можно достичь действия тонизации легких, укрепления почек и успокоения кашля. Спасибо. Еще раз благодарю господина Хоу за замечательный рассказ. В заключение искренне выражаю наши сердечные пожелания. Необходимо применять научные идеи традиционной китайской медицины для профилактики и лечения кашля и повышения иммунитета. Ежедневно принимать чайный напиток для смягчения легких, вспомогательного лечения кашля, лекция китайской медицины Хуашен о поддержании здоровья кашель подошла к концу. Благодарю за внимание.